по ремонту болгарок, одним словом инструмента. Иду, смотрите, кого я встретил. Кицундрики, вы что, загораете? А? Загораете? Киски. Какие хорошие. Похожи на кошечку. А тот похож на нашего масянчика. Черненький. Ну, вот еще один пришел. Вы тут живете, наверное, да? О, там еще выглядывают. Это еще не все. Кто там еще выглядывает? А ну покажись. 0 градусов. Еще пару дней будет тепло уже и днем, и ночью более-менее. А сейчас ночью морозы. С утра 0. Вот такая температура у нас. А иду в мастерскую я для того, чтобы приобрести стопорную кнопку на болгарку, на Makito. Она у меня поломалась и очень неудобно работать. Вот иду. Вспомнил, что платок забыл носовой дома. Кинулся. Где приобрести, непонятно вообще. Зашел в один магазин, во второй магазин. В итоге закончилось тем, что зашел в аптеку, купил такие не влажные, а сухие одноразовые платочки называются. Вот такие новости. Новости как новости. Жизнь продолжается. Оказалось, кнопка, позвонил в мастерскую, кнопка есть в наличии. Стоит она 5 рублей, заказывать не надо. И сейчас мне надо идти, одним словом, ее купить просто, и все. Я решил прогуляться, Таня осталась дома. 2 остановки пешком. Надо размять ноги. Помните теорию, которую я выдвинул? Как начнешь ходить по какой-то улице, вот так мы ходим. То в налоговую, то в редакции газеты «Заря». Сейчас снова я здесь. Вот скажите, совпадение или это случайность, или это закономерность? Надо пройти мост и недалеко еще где-то пол остановки пройти будет магазинчик. Небольшой обзор сверху. Со старого моста раньше был здесь спуск на эту улицу в сторону старой мебельной фабрики, туда, к пожарке. Сейчас все переделали, по-другому стало. Погода хорошая, но ветер ледяной, холодный, зимний такой. Так все нормально. По плану реконструкции и развития города Бреста вот это все, по идее, должно убраться. Будут сносить справа, слева. Здесь уже давно не разрешали ничего
Не строить, не покупать, наверное. Но продавать можно. Когда-то будут компенсировать за землю, за дома. Потихоньку будут сносить и что-то строить. А то так получается. И люди не заинтересованы вкладывать деньги, чтобы что-то благоустроить. Получается в итоге неприглядный вид. Так поддерживают, чтобы не развалилось. Вот и все. Минск, Варшава, Ковель, Украина. Только все закрыто. Остановка зеленая. Зеленая. Так, еще немного пройду. Улица спокойная. Все, почти я прибыл. Сейчас поворот направо. Когда-то я допустил ошибку, сказал, что здесь расположено польское кладбище. Это не так. Польское кладбище у нас находится на Пушкинской улице. Это просто старое кладбище. Так, где этот магазин? Автозапчасть. Автосервис. Дальше, да. Ну, если так вот прямо идти, то можно выйти к реке, к нашей Брестской Муховец. Муховец река у нас. А вот запчасти, ремонт и запчасти. Магазин. Продажи, ремонт электроинструмента. Тут немного поменялся интерьер. Дай бог, чтобы был этот стопор мой. Ну что, купил я быстро. Цена вопроса 5 рублей. А тут особо ничего и нет. Штырек, штифт такой с пружинкой. И сама кнопка. Еще какая-то прокладка. 5 рублей. Вот небольшая прогулка, путешествие. С пользой дела, проведенное время. Таня не пошла, правильно сделала. Пусть дома занимается. У нее там какая-то пересадка этой рассады. Она сидит, мурлычет себе под нос что-то. Пересыпает землю с горшочка в горшочек. Кому что интересно, теми надо заниматься. Это так, в идеале. В жизни все получается гораздо сложнее. Полесский вокзал. Недалеко, вот прямо здесь. А так дорога прямо в крепость. Вот как я иду, прямая дорога в крепость. На велике 10 минут. На машине еще быстрее. Ходил в аптеку, приобретал, я уже говорил, там на собой эти одноразовые платочки. Клеили желтую ленту, толстую такую, вдоль витрины, чтобы люди не подходили очень близко, не контактировали, по всей видимости,
продавцами. Мало места или что? Что сигналить-то? Хоть хотел, чтобы я его поснимал. Ну, вот такая вот обстановка. Довольно-таки далеко эту ленту, смотрю, клеят от прилавка. Сбил с мысли меня велосипедист. Всем хочется попасть в кадр, называется. Так, что у нас здесь? Пешеходный переход новый. Сейчас мы пойдем посмотрим, что тут сделали строители. Просто переход, да и все. На Брест-Полесский, станция железнодорожная, улица Сикорского, Маяковского, бульвар Космонавтов, мемориальный комплекс, крепость Герой. Вот и весь переход, в принципе. Но пройтись хочется. Надо же посмотреть, что построили. У нас их в городе не так много. Для Бреста это событие. Шучу, конечно. Так, что здесь? Вот дорога на Брест-Полесский. Сюда можно выйти. Частное здание с зеленой крышей. Вот куда камеру держу. Это частная ветеринарная клиника. Отсюда мы пришли, только с другой стороны моста. Дискобар Альтаир. Еще раз пройдемся по-быстренькому по тем местам, откуда мы шли. Кому интересно, конечно, смотрите, вспоминайте. Что-то изменилось. Изменилось очень много.